С вами что случилось? Дорогие у меня. Ну что? Побои. Николаевич. История такова. Твое тягостное заключение в обмен на кое-какую помощь. Ладно, что так сразу-то? Николаевич, ты уже сидел за то, что собирал бомбу. Еще одну. Не знаю, ну по-моему. Прошу, понимаете, что наш союз неофициальный. В любом другом случае помогать вам не буду. Разумеется. Все исключительно между нами. Не все это так следует, что никогда меня не может казаться. Вы же сами понимаете. Куда нажать?